Здравствуйте. Я вот хочу рассказать, как пополнить вот этот вот Pair кошелек в Украине. Находим в любом банкомате, не банкомате, а терминале в магазине или где-то там на улице, где-то в процентах 80, может 50, не знаю, от этого приложения Global есть. В терминале находится это приложение покупки в интернете. Находите покупки в интернете и находите это приложение Global24. Вот пополняем его. Это приложение. Вот, чтобы в него войти. Сейчас, подождите. Чтобы в него войти, вот мы вошли. Нужно было ввести пароль. Вот. Пополнить. И вывести. Вот находим на Pair кошелек. И вводим тут сумму. Любую. И перекидывается. То есть получается, если вы вкинете через терминал в Украине 100 гривен, у вас снимется терминал 5 гривен. И если вы 95 гривен перекинете на Pair кошелек, на этот, то еще снимется приблизительно еще 7-10%. То есть получается, вы если кинете 10 гривен, то есть 100 гривен, то получите где-то 80-85 гривен на Pair кошелек. Ну вот и все, в принципе.